Поехали. Итак, всем привет! Сегодня у нас на выдаче шикарный автомобиль, это BMW X6. Основная задача — это создание самого звездного неба, где было использовано 2150 звездочек, и дополнительное пожелание владельца автомобиля — это воплощение двух созвездий, в данном случае, в данном проекте был выполнен Овен и созвездие Льва. И также по желанию владельца автомобиля было исполнено две кометы. Все у нас получилось. Надеемся, что владельцы автомобиля данная инсталляция будет очень рада. И также на этом автомобиле мы произвели комплексную шумоизоляцию салона. Об остальных работах, которые мы произвели с этим автомобилем, расскажут мои коллеги. Ян рассказал вам про звездное небо, а я в свою очередь расскажу про работу, которую мы совершили с кузовом, и про детейлинг-услуги. Автомобиль прибыл к нам из другого города, где уже передняя часть и некоторые элементы кузова были поклеены. И поклеены они были, скажем так, не очень качественно. Мы в свою очередь всю эту историю расклеили. Весь кузов мы оклеили в полиуретан от компании Lumar. Помимо всего кузова, здесь оклеены все элементы, которые возможно оклеить. То есть все черные глянцевые вставки, вплоть до вот этих передних ламелей на решетке радиатора. После оклейки весь кузов мы обработали специальным керамическим составом для полиуретановых пленок. Произвели комплексную химчистку салона. Всю кожу мы также обработали керамическим составом. Диски также мы произвели химчистку и обработали керамикой. И в свою очередь, пока диски были у нас вне автомобиля, мы почистили суппорта и также обработали их керамическим составом. Также на автомобиле был поврежден задний левый расширитель, он был треснут. Мы купили новый бэушный расширитель, окрасили его в цвет кузова и также оклеили. И самая главная проблема, наверное, что нам тяжело далось в столь непростое время найти оригинальное лобовое стекло под данную комплектацию с ночным видением, с удержанием полосы и так далее. В итоге трудами нашего отдела подбора запчастей лобовое стекло все-таки было найдено и установлено на автомобиль.